Выбіраць будучую прафесію за год да ўступных іпытаў. У рээйцкім дзяржаўным універсітэце Мяпушкіна прайшоў чарговы дзень адчыненых дзвярэй. Разам з абітурыентамі на ім пабывалі і нашы карэспандэнты. Нас встречу с профессорско-выкладчицким коллективом этой высшей в учебной установы в области пришли те, кто в наступном году меркуя поспоровать свои силы у поступлении сюда. Чамомуль за год до уступных испытов проводятся подобные мероприятия? Отказ на это питание прогучал на Жневинской и наставницкой народе в области, где была поставлена задача вести прав работу за битуриентами за газя, подбирать своего студента, когда они в выпускных классах школы. Системная профориентационная работа предполагает целенаправленную и постоянную работу с будущим абитуриентом. Мы ее и начинаем таким образом, чтобы включить будущих абитуриентов в образовательные, воспитательные проекты, конкурсы, мероприятия, которые проводятся у нас в университете. День отшиненных дверей – это еще и махшимость на своего шелбашить, Как идет научальный процесс, чем живут студенты. как не сдарилась помылка, и будущий студент обрав миновита свой шлях у житси. Пока думаю поступать на психолого-педагогический факультет на кафедру психологии. Ну, мы выпускники, нам нужно знать чего-то больше, чтобы знать, куда поступить, куда больше зовут, как говорится. Для прав ориентационной работы университет проводит навод специальное навуковое доследование и рай с молодым людям и на и на которые им наибольше подходят по сдольностях и ведах. Их это дает свои выники. На этот раз сирот абитуриентов есть навык гости из Америки. с языками связано переводчиком там что-нибудь такое. Для выкладчиков день общиненных дверей это максимум приглядеться до будущих студентов. Нечто пораить, да помогши с выбором. Тем больше, что в наступном году университет поширает спектр специальностей, а значит, да еще больше максимумов с выбором профессии. В этом году будет осуществлен набор на новую специальность на физико-математическом факультете, кроме тех, которые есть, компьютерная физика получены документы на открытие специальности ⁇ Социальная педагогика ⁇ И здесь наши деканы, проректора, преподаватели университета дадут ответы на интересующие абитуриентов вопросы. И тем самым мы уже будем притягивать, если можно, к себе будущих абитуриентов. Так что при классе своей веды силы и намагания будущим студентам будет Было бы желание учиться и идти до обраной профессии. Юрий Пешлов, Василий Полховский, областные новины, Брест.